привет! Я купала сначала цветок, а потом котенка. Цветок я уже покупал, сушится, а сейчас буду приступать мыть котенка. Я намыливаю его мылом котенка и купаю. Я котенка смываю ему мыло. Вывел котенка из... Я вывел котенка и заворачиваю его в полотенце. А теперь мы его сушим. Котенок встает пушистенький. Котенок, не бойся, это просто фен, как лодки сад. О, котенок даже засыпает. Я котенка грею, он засыпает даже. А вам всем пока-пока. Все, котенок спит, заводите себе тоже лохматых друзей.